Кто там еще? Че, демон, что ли, приперся? Ну и халупа же тут у вас, конечно. Хайкава, пожалуйста, будь так добр. Поделись комнатой с Пауэр. Объясните, почему все ненормальные достаются мне? Не орать! Потому что я доверяю тебе, Хайкава. И гораздо больше, чем кому-либо еще. Теперь это мое! А ну сейчас же отдала мою вкуснятину! А ну стой! Ясно.